Долалай, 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 долалай. Но сейчас уже второй номер концерта Эльдара Жаникаева. Мы опоздали всего на 25 минут, что практически нонсенс. Вот. Мы стоим таком нонсенс. Что-то практически нонсенс. Это очень важно. Да. Это Остемир нервничает уже. И вот сегодня тут редкий день, когда Остемир один выход, а у нас три. Я просто даже не могу представить, что сейчас творится в зрительном зале, потому что я могу ориентироваться только по ощущениям, которые испытываю за кулисами. Артисты, маститые, абсолютно соответствующие сегодняшнему солисту, испытывают мандраж, волнение, это хорошее волнение. И на самом деле, те положительные эмоции, которые дарит сегодня Эльдар залу, я больше чем уверен, люди выйдут с колоссальным позитивом и приятными впечатлениями, которые их будут еще держать вот на этом уровне долгие-долгие дни. А Эльдару я пожелаю просто как друг, как брат, всего самого наилучшего. Он сам прекрасно все знает, что я ему желаю и что я хочу, чтобы чего бы он достиг. Спасибо большое. Подожди, я знаю... Уже три концерта задолбал. Вот это третий концерт. Эльдар в последнее время очень мало забивает в футболе. Да. Мы в чемпионате идем на плачевном 11 месте, он забивает мало. Надеюсь, после этого концерта он уже забьет хотя бы 2 или 3 гола. Дальше. Меткость должна повыситься, вот мы так рассчитываем. И контрольная фишечка. После этого концерта он забьет окончательно на футбол. В принципе, все. Эльдарик, удачи тебе. Ты красивая, ты хорошая. Платье твое из огня, солнцем выткан на нем узор. В жизни радостном танце гор, ты несешься навстречу дням. Солнцем выткан на нем узор, в жизни радостном танце гор, ты несешься навстречу дням. Вверх приподнятая рука, словно птицы размах крыла, танец твой, как полет орла. Танец твой, как полет орла. Над уступами грозных скал, скал. Так танцуй же, дочь солнца и гор. Танец нашим весенним дням, сшито платье то из огня, солнцем выткан на нем узор. Танец нашим весенним дням, сшито платье то из огня, солнцем выткан на нем узор. Вверх приподнятая рука, словно птицы размах крыла, танец твой, как полет орла. Танец твой, как полет орла. Над уступами грозных скал.
Большое спасибо. Большое спасибо. Повторюсь, я очень надеюсь на наши скорые, долгие, повторяющиеся встречи. Спасибо. Спасибо.